Здравствуйте. Здравствуйте. Слушайте, сегодня я хочу вам рассказать очень поучительную историю. Вот смотрите, вы видели, когда человек когда-нибудь сеет? Сеет, да. Вот. Ну тогда вы, вам уже легче. Я чувствую, что он стало легче. Смотрите, один раз Иисус рассказал такую притчу, в которой в, в, в которой сеятель сеял семена. И как, ну, каждый из нас может по этой вещи определить, кто мы. Первая категория людей — это те, которые упали при дороге. При дороге — это люди те... Люди, которые упали при дороге, даже знаешь, что это за люди. <свят> Ну, а потом, когда приходит искушение и гонение, они уходят. Третья категория людей – это те, которые упали в те Они слушают, понимаете, и сразу все исполняют. Но со временем тяга тя, всей нашей жизни, работа и так далее, их. И они отходят от всех. А третья, четвертая категория людей – это те, которые слушают, понимают это те, которые упали в другую очередь. Спасибо. Что там? Где моя установка наконец? По у нас по списочку. Смелые, давайте смелые. Послушаем смело. Хорошо. А, следующая станция. Через Да. Здравствуйте. Я Ангел. Я вам сейчас расскажу, куда вы едете и почему. Вы, наверное, это голодный сын. Когда-то в молодости уехали из дома и решили вернуться обратно. Я вам сейчас напомню похожую историю, которая написана в Библии, в 15 главе Луки. Там рассказывается о молодом человеке, который не мог дождаться, когда же наконец умрет его отец, чтобы получить свою часть имения. Он отправился на пришел к отцу и ее взял. Потом уехал за границу. Наверное, вы сделали так же, потому что уже долго в электричке едете. Но за границу в электричке не едет. Там вы умная мысль как, как и вас и вскоре он решил вернуться к отцу попросить прощения что он и сделал он пришел и с радостью увидел что отец все это время его ждал он вернулся к отцу вернулся к отцу попросил прощения отец его с готовностью принял потому что увидел что форма мышления у от... сына изменилась и он Желаю вам также изменить свое мировоззрение, если оно у вас неправильно. Да. И также, э, возможно, у вас есть старший брат, так что ждите. Всего хорошего в жизни не бывает, а может быть, и... вот это все. есть особенности свои, по-другому подходим. По Очень интересно. Хорошо, следующий у нас. Хорошо, извините, а у меня цель убедить человека или рассказать ему выводы из этой истории? А цель такая, что у тебя есть какая-то истина, ты хочешь со мной поделиться. Ну, то есть я хочу с вами Но поделиться. Ну, в не приму, я вам тебя сразу говорю. Ну, мне нельзя еще просить никого. Да. Хорошо, то есть мне надо... Да. А вам она понравилась? Да. А чем вам она понравилась? Да. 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 <laughs> я уже не помню, что там история, я помню, что есть там такая история. Ну, вкратце произошло, что один человек шел, его ограбили, его побили, он остался на дороге, а затем проходили мимо люди, которые знали, кто он, но они ему не помогли. А потом пришел странник, самарянин, он ему помог и даже заплатил за него в гостинице, чтобы его вылечили. Очень добрая история. Реально, да. Да, согласна. Вот, знаете, я подумала, мне пришло в голову такой вывод, что кем бы ты ни был, то ты должен знать, что все люди вокруг тебя ближний твой. Потому что он же был ближним, он прошел, он помог ему, правильно? Вы со мной согласны? Да, согласна. Значит, он не ближний. Помог? Нет, не помог. Не волнуйтесь, я вам всего лишь рассказываю. ну тогда если теоретически, то да, я ближний. И здесь все ближние? Да. Хорошо. А ближние должны друг другу помогать? А у меня ничего нет. А кто сказал, что вы должны помогать им деньгами или материальными вещами? не знаю, обычно так. В следующий раз, когда вы будете выходить и будете видеть, что у человека беда, может быть, вы сможете с ним поговорить, может быть, вы сможете чем-нибудь помочь. Как думаете, это будет правильно? Да, это просто хорошая Вы так сделаете? Вы. Я попробую. Вы будете заморянином? Можно я останусь русским? Все, спасибо большое. Ой, спасибо. хватало, потому что урожай был еще больше. И вот он решил сделать другие житницы еще больше, чтобы сложить туда весь урожай. А вот Иисус назвал его безумным. Потому что именно в эту ночь этот богач умер. с другими. Ведь у него было, было очень много зерна, и поэтому он мог в конец своей жизни прожить очень даже хорошо. А вот вы бы поделились чем-то, если бы у вас этого было очень много? Если бы я завтра умер, поделился бы. А если мы не знаем, когда умрем? Ну, если бы было сильно много, я, конечно, поделился. Но у меня и так ничего нет. Хочется сразу что-то встать. Хорошо, кто там меня еще? А, исследователь. Если... Где-то я тебя видел. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас? Александр. Александр, А через как ваша сновка? Через две минуты. О, как у нас мало времени. Ну, мне кажется, что за такой маленький промежуток времени мы успеем с вами совершенно поговорить. Давай вот знаете, как выглядит горчичное зернышко? Да. Оно очень маленькое. Но из него растает большое дерево. Реально. И вот я хочу за эти три минуты, пока вы едете со мной в электричке, посадить вас. что горчичная зеркальная закваска, а, другими словами, можно назвать истиной. А, вам здорово, нужна хорошо. истина в душу. Даже если вам использовать половину-чуть-чуть истины, она может вырасти и стать, ну, стать очень духовным человеком. То есть даже немного, да? Да. Ну хорошо, это а уже лучше. Так вам нужно в горчичное зерно? Или закваски? Не дорого, весьма распределенно. Я твою по послушал, а что-то с горчичным зерном душу, что-то я боюсь. Даже Бог говорил в Своих притчах, что горчичное зерно, вот если у тебя будет вера в горчичное зерно, то оно сможет прорасти и стать великим деревом в твоей душе, и потом оно тоже будет падать горчичные зерна, которые будут расти. Еще кто-то есть? Дима, давай. Да, последняя сыроежка, да? Здравствуйте. Да. Как вас зовут? А что да. ж такие любопытные? меня зовут. Приятно, меня Дима зовут. Я вам хочу рассказать небольшую притчу о потерянная э, потерянной овце. У одного пастуха было 90 миллионов овец. 100 овец, и одна потерялась с них. Что бы вы сделали на его месте? Если бы одна потерялась? Да. В милицию? Тогда в то время не было меня. Не знаю. Этот пастух пошел искать. И нашел. В скором времени э, он, когда шел, принес и созвал всех своих друзей и сделал пирит. И начал ликовать. И говорит, я нашел свою забывшую речку. Вторая история о Пахмуриной драме. Вот одной девушке. Что бы вы сделали на ее месте? Для чего? Что бы вы сделали на ее месте? Если бы у меня драма потерялась. Да. А драма на Это была птица измерения денег. Это как литр? Нет, это э, Дрибр. серебро. Рим. А, серебро. Но если бы я серебро потеряла, я, конечно, начал искать. Она также начала искать, и она искала до тех пор, пока я ее не нашла. Потом созвала всех своих подружек и начала ликовать со мной, я нашла свою потерянную драку. И также будет ликовать Господь, если Он будет искать и найдет вас. Хорошо, прям беру Вы, приед... Вы хотите познакомиться с Иисусом? Ну так уже начинается. Хорошо, спасибо.